Так, мы подошли к месту дорожно-транспортного происшествия с другой стороны. И, как мы видим, на месте уже есть начальник главного управления национальной полиции в Одесской области, пан Головин. Он обещал дать комментарии и рассказать некоторые подробности происшествия. С этой стороны мы видим, что, по всей видимости, есть еще один автомобиль, который, э, как участник ДТП, поэтому мы видим легковую машину, которая, значит, где-то три машины задействованы. Э, ну, пока больше никаких подробностей. На 14 километре трассы Одесса Видиополь случилось ДТП в результате столкновения трех автомобилей. Предварительно, как вы видите, микроавтобус, легковой автомобиль иностранного производства и фура. В результате пострадало 6 человек. Два трупа находятся пока еще в машине. Сейчас будут проводиться мероприятия с привлечением сотрудников оперативно-ритуальной службы для извлечения их из автомобиля. Также четыре человека доставлены в различные медицинские заведения с различными степенями тяжести телесных повреждений. Предварительно сейчас будет внесено в ЕРДР, вернее, открыто уголовное производство по статье 286 части 3 Уголовного кодекса. На месте работают эксперты, работает следственная оперативная группа, проводятся неотложные следственные действия. Скажите, есть хоть предварительно степень вины какой-то... Предварительно степень вины мы сейчас озвучивать не будем. Нам надо максимально сейчас сделать осмотр. Вы видите, что эксперты маркером, мелом маркируют тормозной путь обоих автомобилей, которые вначале столкнулись. Предварительное столкновение произошло фура и микроавтобус, потом влетела уже легковой автомобиль. Пострадавшие в основном из микроавтобуса? Да, пострадавшие все из микроавтобуса. Все остальные живые и водитель легкового автомобиля, легковые фуры.